хотим очень стать туристически привлекательным городом, постоянно сравниваем себя с соседней Казанью, хотим от нее не отставать, но вот при этом в туристическую нашу индустрию не вкладывается практически ничего. У нас сохранились несколько кварталов деревянной резной застройки. Еще в нулевых годах даже речи о том, чтобы сохранить застройку, сохранить именно какой-то фрагмент города для наследия, такой речи не было. У нас был построен в 80-х годах Ленинский мемориал. Это воссозданная, реконструированная улица начала 20 века, которую в 2002 году снесли. То есть это уникальный случай, когда целый музейный комплекс сносится в угоду застройщикам. Вот такие были времена. С 2012 года мы с кругом единомышленников организовали общественное движение «Арзащита Уфы». Она, так же, как и многие другие градозащитные организации, была создана по прообразу, конечно, московского Архнадзора. Мы занимаемся сарзащитой, такой рутинной работой, как фотофиксация объектов, составление исторических справок, забрасывание письмами соответствующих инстанций. Ну, в общем, работа, которая часто не видна людям. Ну и время от времени возникают это уже крайние меры, конечно, когда буквально нужно бросаться под бульдозер, когда уже письма не подействовали, застройщик действует в обход закона. Тогда, конечно, мы уже такие более активные действия предпринимаем. В настоящий момент ситуация конечно, изменилась, потому что если в нулевых годах не было поставлено ни одного здания на государственную охрану, деревянного красивого здания, то за последние 3 года их уже счет пошел на десятки. То есть это все-таки лучше, чем 0. Но никакой целостной программы нет. Здание, которое восстановлено не так давно на углу Ленина и Кирова, дом Бушмариных, он должен быть отдан под рестораны. Здание, которое также восстановлено, дом Росинских на углу Валиди и Цурюпы, отдан под ресторан. Дом, который собираются взять буквально на днях, дом Степановых-Зориных, он должен быть отдан под некую клинику. Это каменные дома. Что будет в деревянных домах, сказать сложновато, потому что в Уфе почти нет опыта включения в инфраструктуру города деревянных зданий. У нас еще нет такого класса сознательных предпринимателей, достаточно состоятельных, которые уже дошли до такого уровня понимания, что вкладывают свои средства, инвестируют не в постройку очередной пустующей стекляшки торгового центра, бизнес-центра, гостиницы, которых в Уфе достаточно много, и многие из них просто потом пустуют и не окупают себя. А вот вкладываются как бы в будущее города, можно сказать, в туристический кластер. Мы находимся в квартале на улице Гоголя, в котором проживали, в общем-то, известные, образованные, интеллигентные люди до революции, и который на 100% может стать не просто коммерческим, а музейно-коммерческим кварталом. Дома, находящиеся именно на этом промежутке, вполне можно приспособить не только под магазины, кафе, можно приспособить и под музеи. У нас есть арт-квадрат. То есть это некая общественная территория, которая предназначена для массовых мероприятий. Арт-квадрат мы обозначили 3 года назад, и мы пошли по пути ревитализации пространства.
Основные примеры в России – это Артплей, это Флакон, всем известный. Мы изначально, потому что нигде не ходили, не согласовывали, не брали никаких субсидий там, или каких-то там помощи, да, от города. То есть мы потихоньку начали делать сами, строить сами. Для нас Арт-Квадрат – это, конечно же, бизнес-проект. Но бизнес-проект с большой оглядкой на сохранение памятников, на историю, на творческую составляющую и на социалку. Жители отреставрированных домов около Арт-Квадрата весьма скептически вообще настроены к этой реновации, и у них было множество протестов, потому что до позднего вечера сохраняется шум. Такая же ситуация была и в московском Арбате в середине 80-х, когда он стал пешеходным, соответственно, жители Арбата стали предъявлять свои претензии. Конечно, у нас были проблемы с ближайшими жилыми домами, потому что люди немножко боялись того, что будет. У всех было опасение, с одной стороны. С другой стороны, мы нарушали их привычный уклад жизни. То есть мы их, так сказать, выводили из территории комфорта. И невозможно построить что-то новое, не ущемив там, интересы соседей. И поэтому со всеми были у нас, так сказать, притирания небольшие. Но на сегодняшний день я считаю, что большинство из них сняты. Нам нравится, что мы много что угадали в этом проекте. И для нас показательно то, что практически на каждом шагу здесь фотографируются и делаются селфи. Сейчас требуется государственная программа сохранения наследия города Уфы. Такие программы есть и в Томске, и в Красноярске, и в Самаре, и в Казани. А почему ее нет в Уфе? Она обязательно должна быть, потому что никакие бизнесмены не смогут поднять центр Уфы. Это нужно делать только всем миром.